Это, це вісті тема дня. Ви дивитесь Нашу програму і ми сьогодні говоримо про подружні цінності у християнстві. Для вас суді працює Анна Черненко. Початок кожного року рясніє святами, які прийнято проводити в колі сім'ї. Їх так і називають родинні свята, Різдво, Новий рік, водохреща. Традиційно ми збираємося всією сім'єю, накриваємо святковий стіл. Принаймні намагаємося це зробити. От тільки атмосфера не у всіх виходить святковою. У чому ж причина, чому в одних сім'ях мир, спокій, благополуччя, а інші дня не можуть прожити без скандалу. Відповідь. На ці питання лежить у сфері духовності. Так вважає Віталій Дмитрович Фалій, священнослужитель, старший пастор церкви благовість, єпископ об'єднань церков християн віри євангельської доктор Богослов'я. Я вітаю вас у нашій студії. Добрий! І дійсно тема дуже важлива, дуже актуальна, родина. Так головне, напевно, що є у людини більш, в більшості випадків це родина. Тож. І вважається навіть, що всі родини, щасливі родини, вони схожі одна на одну, так вважав Толстой. Так? А на вашу думку, в чому ж щастя родини? Толстой, видимо, прав в своїх висказуваннях, що вони чим-то і, може би, друг на друга сім'я схожа, але всі сім'ї щастя, воно різне. Схожі сім'ї в тому, що вони вместе. Но ценности счастья у всех очень разные. И мы должны смотреть на ценности семьи и на глубину ценности семьи, в чем их заключается счастье. Счастье заключается в том, когда в семье мир, покой и царит позитивное положение или состояние в семье. Счастье — это когда муж бегит домой, а жена встречает с улыбкой. Счастье — это когда дети радуются отцу встречи, и радуется матери. Счастье – это когда в доме атмосфера любви, дружелюбия, понимания, когда ценности жизни заключаются, может быть, даже и разные в друг друга, но относятся друг к другу с пониманием. Но это огромнейший труд. Чтобы была счастливая семья, это огромное поприще, труд и особая работа друг с другом. Пусть никто никогда не думает, что счастливая семья – это просто прилетела птица удачи. Песни поются прекрасно, а чтобы была счастливая семья, это огромнейший труд лично с собой. Я подчеркиваю, не с кем-то, с собой. И так, кто смог преодолеть себя, тот является высшим завоевателем, завоевателем города, сказал один мудрец. А кто не преодолел себя, тот не преодолел и не завоевал ничего. Мудрый человек он строит, глупый разрушает своими руками. Вот Библия так и говорит, что мудрая женщина она созидает своими руками, а глупая она разрушает. Мудрая она все собирает, а глупая очень быстро разбрасывает. Счастье, а когда в думе все собирают, и дети, и жена, и муж, и все собирают, чтобы было хорошо. Добре, Віталій Дмитрович, давайте почнемо спочатку. Так з формування родини. Як напевне, правильно підійти до пошуку супутника життя, щоб шлюб був щасливий? Таке воно велике питання, так об'ємне, але все ж. Щоб знайти щасливу сім'ю, Біблія в этом чітко говорить, що всякий чоловік, который живе на землі, должен розуміти, що он створений Богом. І Бог початку благословив человека на сім'ю. И в выборы семьи очень важно иметь понимание, что должна быть гармония душевная, духовная. Когда нет душевной и духовной гармонии, происходят большие проблемы. Но чтобы произошла гармония душевная, человек должен духовную гармонию найти с Богом. И так написано в Писании, и так всегда в молитвах, в молении, в прошении обращайтесь к Господу. О чем мы молимся к Богу, когда ищем спутника или спутницу на этой земле? Мы просим о том, чтобы Господь дал нам встретить того человека, которого мы полюбили и внутренне, и внешне. И чтобы этот человек имел гармонию с Богом. Поверьте, мои дорогие, я имею огромный опыт – без Бога счастливая семья не может быть. Прежде чем вы ищете спутника или спутницу, не смотрите на лице, хотя это немаловажно. Смотрите на внутренние, душевные и духовные качества человека. Беловидность обманчива, красота уходящая. А человек богатый внутренне, он способен обогатить многих. Человек внутренне нищий, он не может обогатить и сам себя невозможно жить с бедным, душевно и духовным человеком. Это пустота, это тоска, это одиночество. Только будет называться семья. Поэтому, когда вы просите у Бога, просите с верою, что «Господи, дай мне человека по сердцу». И поверьте, Бог отдаст вам, если вы будете обращаться к Нему. Добрый, Виталью, якщо все Если в семье уже есть розлад, что должны делать люди, не одна людина, я думаю, а совместно, чтобы залагодить эту проблему? Ой, это самое сложное. Первое ⁇ это набрать водички на первый вечер, хотя бы на 4 часа. Это шутка, а все же первое, на что нужно научиться в семье, это молчать. Что и является огромной проблемой. Одни молчат потому что огорчились, а я говорю, нужно молчать, чтобы ничего лишнего не сказать, но не в огорчении молчать. Для того, чтобы не произошла глубже беда, вы должны, как молодые люди или семья, уразуметь причину. Но прошу вас обратить внимание, не выяснять причину, а уразуметь причину. Мудрый человек, имеющий дело с Богом, он просит у Бога мудрости. Но где я допустил ошибку? Что произошла беда в семье. И написано, Бог, дающий откровения свыше, всегда укажет человеку о его недостатках. Или ты мало любил, или ты мало заботился, или где-то у тебя не хватило мудрости, и Бог всегда поможет. Послушайте меня, дорогие слушатели. Никогда не выясняйте причину вашего конфликта выясняете то, почему она произошла, но только не с собеседником, а лично с собой. Это поможет вам уразуметь тайну, что терпение, смирение и любовь, оно побеждает все. Ищите причину не в ком-то, всегда ищите причину в себе. И тогда придет в дом тишина и покой. Добре. Ви сказали, що щаслива родина це робота. У будь-якій роботі є правила, є правила поведінки. Які ж вони для родини християнської саме? Для християнської сім'ї чітко описує Писання, яким вона має бути. Да я думаю, всі люди, які तरी і не християни, а мусульви навіть далекі, а в общем, всі немножко знаєми Бога. хоть як-то. І ми знаємо самі, що хорошо, а що плохо. І Біблія говорить, коли совість ваша осуждає вас, то вы грешите перед Богом. Многие люди говорят, что прелюбодеяние или измена – вот это большой грех. Дорогие мои, не это самый большой грех. А самый большой грех – это когда мы не хотим понять человека. Осуждаем его, не понимаем, не выслушаем. И когда у нас нет внутреннего состояния готовности вмещать кого-то, это огромная беда в семье. Потому когда мы говорим о моральной христианской жизни, то, я думаю, все мы четко знаем, что нельзя делать, но то, что нужно делать, мы не всегда считаем, что это важно. Это понять человека, это вместить таким, как он есть. Мораль человека христианина – это вместить кого-то вот таким, как он есть, любить его и прощать ему, и тогда придет счастье, мир, покой. і благословення. А впрочем, хочу ту додати к этому, як Христос полюбив вас вот такими, як ви є, полюбіть друг друга, і вам буде легше. Добре. А давайте повернемося до родини проблемної. Дуже часто деякі пари, вони рятують свій шлюб народженням дитини. Чи можна це робити? Велика трагедія, когда люди спасають сім'ю рождением деток. Дитя, рожденное в несогласии, в нелюбви, несет на себе проклятие родителей. Поэтому ребенок должен быть желанный. Не как спасительный якорь или как спасительный, спасательный круг. Ребенок должен быть желанный, ожидаемый. И спасать семью, привязывая друг друга ребенка, это трагедия для вас, для семьи, а в общем это трагедия для самого ребенка. Из практики жизни, которую я веду консультирование, я увидел, что многие семьи спасали семью таким путем. И потом приходили проблемы в жизнь детей, и они искали причины, почему же так произошло. Ведь все хотели как лучше, а получилось как всегда. Ребенок — это не игра. Ребенок — это судьба. И поэтому, если вы хотите сохранить семью, сохраните ее не ребенком, а мудростью, терпением, ожидания перед Богом в молитве созидания семьи. И только в согласии полном и молитве рождайте в ожидании гармонии ребенка, чтобы он был счастливый, и его судьба была счастливой. И чтобы вам не пришлось осмотреть на курицу ваших детей, то не допускайте ошибки, не спасайте свой брак неправильным путем. Спасайте его вашими обстоятельствами, отношениями, беседой, выяснением, может быть, А прічим, покривайте все любов'ю, і коли ви будете покривати, в житті багато чого буде змінюватися. Добре, Віталій Дмитрович, а якщо все ж не вдалося врятувати родину, і звучить таке страшне слово як розлучення. Що тут? Які випадки можуть бути при розлученні для християн? Біблія чітко об це говорить. Один є тільки путь на розвиток чоловіка. Це прелюбодіяння. Все остальные пути, которые мы можем говорить, не понимаем друг друга, в несогласии, это не говорит повод к разводу. Хочу вам искренне сказать, первый брак – это самый устойчивый брак. В исключительных случаях есть браки повторные, устойчивые. Но всегда первый брак – это самый сильный, о котором сожалеют потом сотни, тысячи семей. С моей практики люди имели вторые и третьи браки, и потом многократно сожалели о том, что они однажды не могли про простить супругу, жену, или жена мужа, или муж жену, друг друга, о измене прелюбодеяния. Мои дорогие, неизмена прелюбодеяния – самый страшный грех в семье. Самый страшный грех – это непрощение. Потому что непрощение ведет за собой проклятие. Если семья распалась, если семья распалась в нежелании дальше идти друг с другом, потому что кто-то кого-то изменил, значит вы не смогли простить. Непрощение ведет для вас дальнейшее проклятие. Если даже, хочу сказать, вы и решили разбежаться, то разбегитесь всегда друзьями, но не врагами, чтобы вам не повлечь за собой проклятие и не понести за собой великое наказание от Бога. Непрощение – это значит обректи себя на повторный брак или повторную семью с проклятием. Самый больший грех в Библии – это непрощение. Непрощение – это проклятие для будущей семьи, для будущих детей и для новой семьи. Поэтому всегда, когда мы говорим о измене, прелюбодеянии, мы всегда говорим, что нужно научиться прощать, вместить ошибку человека. Вы скажете, это больно? и это невозможно. Но поверьте, мои дорогие, мы очень много изменяем Богу, изменяем Христу во лжи, в наших поступках. Почему мы всегда смотрим друг на друга, а не смотрим на небо, когда мы столько делаем греха? И все же потом снова смотрим на небо и ожидаем оттуда прощения. Библия говорит, как хотите, чтобы поступали люди с вами, так поступайте и вы. Если вы хотите, чтобы Бог вам простил прегрешение, Отче наш молитву читайте, то и вы прощайте. Если вы не будете прощать проступки, как вы говорите, самый тяжелый грех прелюбодеяния, то и Бог вам не простит. Развод реален, а получить благословение под вопросом. Добре, а Віталій Дмитровичу, все ж, якщо хтось один з подружжя звинив перед іншим, як йому слід поводитися? Ви вже трошечки торкнулися цієї теми, можливо, ширше? Іскрені хочу сказати і об'яснити одну ошибку. Дуже часто друг друга, багато друзі, подруги, об'ясняють тим, що потрібно іскрені сказати мужу або жінці о ошибці змінення. Мої дорогі, не допускайте ніколи цієї ошибки. Если вы даже допустили какую-то проблему, и в вашей жизни произошло падение, грех, измена, и вы согрешили это перед своей семьей, идите к священнику, независимо какой храм, и просите прощения у Бога перед священником в исповеди, и примите миропомазание, примите покаяние, исповедь души своей, но в семью не несите о вашей проблеме. Я вам искренне скажу, в своей практике ни одна семья не стала счастливой, когда вынесли в семью грех в своей жизни. Вы скажете, а что нужно прятать, скрывать? Вам скрывать не нужно. Вам нужно пойти к Богу и раскаяться, и начать новую жизнь. Но в семью нести и выяснять эти отношения, вы принесете новую боль. Эта рана останется на всю жизнь. И ее залечить очень тяжело будьте мудры. А впрочем, я вам советую не делать этого, потому что Библия призывает нас к чистоте, непорочности, к чистоте семейной жизни. И если вы делаете выбор, то как вы можете сделать этот поступок? Если вы думаете о благословении, то как вы можете грешить? Если вы думаете иметь счастливых детей, то как вы можете допустить и в мыслях от, об этом грехе? Родные, не допускайте, не изменяйте. Тогда ваша семья будет счастливой. і ваші діти будуть щасливі. Віталій Дмитрійович, я знаю, що у вас багата практика саме лікування сімей, родин, де, де бесідою, молитвою. І ось розкажіть нам, як змінюється життя родини саме, коли вона звертається до Бога? В середу, в четвер, ми з жіною, моя жіна, я консультуємо людей саме в розрушених браках. І дуже часто ми підказуємо людям, що потрібно. І ви знаєте, щоб ми зрозуміли одне, нужно научиться многим женщинам молчать и любить своих мужчин, как написано в Писании. А мужчинам научиться прощать, молчать и нести позитив в дом. Тогда все будет хорошо. И в нашей церкви тысячи примеров, где я могу сказать, восстановились семьи благодаря тому, чему учит Писание. Читайте Писание, читайте Библию, смотрите Богу и молитесь, и Бог вашу семью сделает счастливы. Если вам тяжело, приходите на консультацию, мы вам поможем, побеседуем, поговорим и почитаем Писание, что там написано. Я верю, Бог вам обязательно поможет. Желаю вам счастья и счастливой жизни. Дякую вам, Виталий Дмитриевич. что родители наши и просто почули, а Зрозуміли, пізнали так і запам'ятали ці слова, які ми сьогодні промовили. І ось на мою думку, секрет щасливої родини він простий: любов, повага один до одного і життя за заповідями. Що ж, ось в теорії здається, що все не так складно. А на практиці потрібно просто хотіти бути щасливим, хотіти, щоб твоя родина була щасливою. І, звичайно ж, не забувати, що тільки з Богом у серці можна побудувати міцну і дружню родину. Про християнські сімейні цінності ми сьогодні з вами говорили з Віталієм Дмитровичем Фалієм, священнослужитель. старшим пастором церкви Благовесть, епископом Объединения Церков Христиан Веры, Евангельской доктором Богословия. Еще раз дякую вам и до побачення.